Ну, счет, я должен сказать, очень тяжелый для нас, большой. Я бы сказал, мы, наверное, не заслуживали такого счета сегодня, по большому счету. Нельзя сказать, что «Динамо» создала так уж много моментов наших ворот. Но было очень достаточно большое количество ошибок, необъяснимых. И в принципе, мы за, за них заплатили. Вот. Можно сказать, что это, наверное, все-таки мы сегодня заплатили еще и за то, что мы на первом месте были в течение всей зимы. И не получилось у нас быть лидерами и войти во вторую часть сезона с, таким же, с такими же голодными глазами и с таким же желанием, как мы это делали в первом круге. И, наверное, этот, назовем так, подзатыльник хороший, который мы сегодня получили, поможет нам опустить головы и начать все сначала, Я имею в виду добывание каждого очка, борьбу за каждый мяч. Здесь нам надо забыть все эти наши прошлые заслуги и начинать пахать на поле, как команда, которая за счет класса не может только выиграть. Нужна обязательно стопроцентная отдача на поле. Вот, я... Как тренер я беру на себя всю ответственность за сегодняшний результат и хотел бы обратиться к болельщикам, не отворачиваться от команды и вместе с нами еще пытаться достичь хорошего результата в этом сезоне. Еще все в наших руках и все возможно. Может быть, это поражение где-то нас и подтолкнет к более лучше. Удачи на поле, скажем.